Меня зовут Ирина. Я хочу, чтобы сказали, что находится в этом конверте, и какова судьба этого человека, кому это принадлежит. Ну, это что-то для вас очень близкое, такое... Трогательное что-то. Образ такой, что-то детское. В этом конверте лежат олинкиные невол... олинки волоски. Ее постригли, когда ей было год и два месяца. Христили ребенка и постригли. Я их хранила дома в шкатулке. Всегда она была как память о рождении ребенка. Не могу понять имя такое, как вот... Ну, у меня как Аля почему-то. Аля, Аля, это может быть Александр. По заключению судебно-медицинской экспертизы у нее сломана челюсть. И, то есть преступник понял 4 удара. То выходит, девчину были, а кто и за что? Образ у меня очень четкий. Такой стряски. Там происходит, ну, это не драка, это... Как вам сказать? То есть вот он ее трясет. У нее вот тут вот так расстегнуто. Она в темной куртке? Да. В темной, вот потому что вот так расстегнуто. И что ли свитер или что-то такое под ней, потому что вот, коф, коф. кофта вот здесь. Как что ли разрывает, трясет, разрывает, но она, она живая. Вот. Хочу сказать, у меня есть ощущение, очень большое ощущение, цифра три. То есть то ли на его совести три жизни уже, и надо искать, связывать эти три события, три смерти точнее. То ли, возможно, вот э, смерть девочки, за ней еще две смерти идут. Вот что-то такое, но это цифра три.